Штормовая погода на Дальнем Востоке 28-29 декабря 2020 года была связана с обширным циклоном, центр которого кружил в 700 километрах южнее Анадыря. В тыл этому атмосферному вихрю на Чукотку, Камчатку, Сахалин и Курилы прорывались интенсивные заряды снега, сопровождаемые сильным порывистым ветром до 20-25 метров в секунду, а местами в прибрежной части до 26-31 метра в секунду. Как выходить из подъезда? Трешак полнейший, человек бежит просто, спасаясь от ветра. Да, вот кому, если еще непонятно, вот эти вот сугробы 1,5 метра уже. Пару часов назад они были всего лишь метр. При этом наблюдалась метель с ухудшением видимости до нескольких десятков метров и рост сугробов более 1,5 метров высотой. Кроме того, вторжение арктического воздуха сопровождалось усилением аномальных морозов. Сложные метеоусловия в регионе продержатся еще несколько суток, и лишь с наступлением января погода начнет постепенно улучшаться. Давно так не мело. Ничего себе. Глушачки надо носить в такое время. На работу пошел. Блин. Надо включить функцию «Найти телефон», потому что если так вот до работы не дойдешь. Левее, не туда. На машину двигайся. Блин, а тут вот еще хочешь. А что, Маш, ты что, работаешь? Конечно, работает. Смотри, о, видно вот этот? Женя, ты где? Выбираюсь я на работу. Вот. Открываем двери. Та-дам! Вот так вот, короче. Вот такой лаз сделали люди из подъезда. Замело по самую крышу. Весело живем. У кого-то мало снега. Приезжайте к нам, мы с вами поделимся. Машина даже. Машину замело. Серьезная была рука, очень серьезно опасно. Вот на работу Антон ходил, я очень переживала, как он дойдет. Вон откапывается, посмотри. Так какая бегает. Смотри. Ты мимо прошла, я тебе там яйцо бросила. Он унюхает. Нюхай. Мультик, иди, я тебе там бросила. Иди, там тебе яйцо бросили. Он как-то напугался.